Всем привет, друзья! Мы находимся в питомнике для собак в селе Мирсаново. В общем, есть такая информация. Сейчас есть около, наверное, 10 собак, которые стерилизованные, кастрированные. Они уже не будут плодиться, так что можете приехать и забрать любую из этих собачек. Да и вообще не только стерилизованную можете забрать. В питомнике также много щенков. Им нужен дом. Этим собакам нужен дом. У кого есть какие-либо продукты, которые вы можете пожертвовать питомнику, картошка мелкая, сейчас уже сезон практически закончился, можете привезти сюда и пожертвовать питомнику для собак. Я также оставлю реквизиты питомника. Теперь у них есть свой личный счет, на который вы можете делать пожертвования. Также я оставлю номер телефона руководителя этого питомника. Вы можете позвонить ему, если у вас есть какие-то вопросы, можете с ним все это обсудить. Он вам поможет, подскажет и посоветует. В общем, всем хорошего настроения. Мы с вами не прощаемся. До новых встреч.